Це діяння 11 глава, 25 вірш? В той час в Антіохі вперше учні Ісуса Христа стали називати себе християнами, друзі? Учні Ісуса Христа це християни. Християни – це учні Ісуса Христа. Ще питання: що означає бути християнином? Називати е, себе віруючим в Ісуса Христа, належати до якоїсь церкви, ходити кожну неділю на служіння до церкви, виконувати. Заповіді, робити добре справи, відвідувати молитовне служіння, жертвувати гроші в церкву, дотримуватися посту, святкувати християнські свята, регулярно читати Біблію, проповідувати про Ісуса іншим людям, і молитися за зцілення інших людей, молитися і поклонятися Богу, чи є така людина християнином, тому що вона все це робить. Друзі, все, що я зараз перерахував, це. Є справи, є вчинки, які має робити людина, яка називає себе християнином. Але не це робить людину християнином. Все це обов'язково має бути в житті християнина. І все це добре і правильно. Може бути так, що людина все це робить, а справжнім християнином не з'являється. Може бути, може бути. Чому? Тому что у своем сердце, в середине себя, эта людина не живет для Бога, а живет для себя. Все робить, Все. В церковь ходить, Библию читает, молится. Внешне может выглядеть очень набожным. Может много жертвовать денег. але Можуть не бути настоящим християнином. тому що в своєму серці не є учнем Ісуса Христа. І така людина може навіть проповідувати людям. І така людина може навіть дуже класно проповідувати людям. А чому ні, друзі? Я теж вчився в інституті, і нас там вчили професора. І я вам кажу, дуже класно вчили. Дуже класно, чому ні? Якщо людина багато знає, вона може вчити інших. І така людина в церкві може бути, може бути ким. ким Віруючим, діаконом, пастором, єпископом, митрополитом, папою Римським, патріархом всія Созвіздія Альдебарана, чого угодно. Але якщо ця людина не є учнем Ісуса Христа, але якщо ця людина у своєму серці живе для себе, а не для Бога, вона не є справжнім християнином. І таке християнство не справжнє. Таке християнство може бути дуже красивим. Таке християнство може бути дуже яскравим. Але якщо в серці немає підпорядкування послушання так Богу, і людина нічому не вчиться у Ісуса Христа. Як по-справжньому жити, людина не вчиться? Вона все робить, але вона не вчиться у Ісуса Христа. Як по справжньому жити? Слухайте. Людина не вчиться у Ісуса Христа, як по-справжньому жити, а як ніколи не жити, як чинити, а як ніколи не чинити, що говорити, а що не говорити, підтримувати, а що не підтримувати, за що молитися і благословляти, а за що говорити анафема. І вибачте. Якщо людина не вчиться у Ісуса Христа що мати у своєму житті, а що не мати, то я говорю зараз про матеріальні речі. Ми, як християні, як учні Ісуса Христа, не все можемо мати у своєму житті, не тому, що нам це може бути недоступно, не тому, що в нас немає на це грошей. Але у нас може бути достатньо грошей на все. А в декого може бути достатньо грошей взагалі на все що вгодно. Але є речі в нашому житті, які нам мати не потрібно. Отже, коли людина так не живе, чим би вона не була, і яка назва ні була б у цієї церкви, коли людина у своєму серці не живе для Бога, не вчиться, як жити у Ісуса Христа, а в своєму серці живе для себе і чинить так. Як йому хочеться. І людина може ходити до церкви по неділях, читати Біблію, молитися Богу. І людина може знати церкву, людина може знати Біблію. Друзі, людина може знати молитви, як молитися, Слова може знати. Людина може знати правильні слова, якими молитися. Але людина може не знати Бога. Вы разумеете, что людина может знать Библию наизусть, а может не знать Бога. Людина может проповедовать очень красиво, знать историю христианства, может быть учителем знаменитым, а может не знать Бога. Представляете себе? Насколько все серьезно? Вот так может быть. Это касается любого простого человека, который просто ходит в церковь. Это касается любого самого, самого высокопоставленного человека, великого пастора, митрополита, епископа, кого угодно, учителя известного. Так бывает, что людина может не знать Бога и не мати с Богом жодных особистых стосунків. Людина может жить и выполнять какие-то правила, здійснювати якісь какие-то обряды, але не слушаться Бога в своем житті. Человек может делать все что угодно для Бога, какие угодно может произносить молитвы, делать красивое служение, может э, быть очень популярным, но в своем сердце может очень далеко находиться от Бога. И он может жить только по-своему. Он может совершенно вообще не учиться у Иисуса Христа ничему. И даже не обращать внимания на то, как Иисус жил, как Иисус мыслил. Как бы Иисус сейчас сделал на твоем месте? Вот это очень серьезный вопрос, который мы всегда должны себе задавать. А как бы сейчас Иисус сказал на твоем месте? Как бы сейчас Иисус отреагировал на это, на нашем месте, на то или на другое? Что бы сейчас Иисус сделал? А имел бы Иисус сейчас вот все, что ты имеешь? А поступал бы Иисус так? А одевался бы Иисус так, как ты одеваешься? Носил бы Иисус сейчас на себе все, что ты носишь? Ездил бы Иисус на том, на чем ты ездишь? Жил бы Иисус так, как ты живешь? А поддерживал бы Иисус сейчас тех, кого ты поддерживаешь? А он за них бы молился и благословлял бы? Или он бы палец бы вытянул бы и сказал бы, засохни, как он сказал смоковница? Вот какие вопросы надо задавать всем, друзья. И смотрите, что интересно. Друзья, я абсолютно точно понимаю, что от самого обычного человека, который ходит в церковь, сидит на заднем ряду, до самого известного пастора, а то может быть у каждого человека в жизни такое, что человек может думать, что он что-то представляет из себя перед Богом, потому что он что-то для Бога делает в церкви, в своей жизни, он может думать, что он с Богом. Он может думать, что он для Бога что-то делает и для Бога служит. И у нас есть яркий пример. Это Савл. Савл думал, что служит Бога. Так в Библии написано. Савл был иудеем, и он вбывав христиан. И он думал, что он служит Богу. И многие люди могут жить и даже не думать и про то, что такое есть правжное христианство. И что справжне христианство – это знать Бога, І виконувати Його волю. Друзі, справжнє християнство це знати Бога і виконувати Його волю. І дивіться, що запитав у Бога Савл, коли Бог доторкнувся до Нього. Ви всі знаєте, що Бог доторкнувся до Нього. Він скакав на коні. Він був такий крутий. Він служив Богу і був такий крутий, і він був на коне. Але ми всі знаємо, що він був дуже злой людиною і вбивав христиан. Що запитав у Бога Савл, коли впав с коня і ударился головою в землю? І Бог дав йому новое ім'я. Замість Савла він стал Павлом. Так, Павел. «Савл перекладается, как великий, перший Савл». И он действительно был великий, он был самый известный среди всех, и он был первый. В школе Гамалиила, где он учился, в иудейской школе, он был самым лучшим учеником. Сидел у ног Гамалиила. Самые лучшие ученики всегда сидели прямо вот у ног учителя. А Бог дал ему имя Павел, что означает «маленький» или «последний» последний, он был последний апостол. И Богу для того, чтобы переробить Савла на Павла, ему довелось скинуть его с коня, чтобы он впав и вдарился головою. И ему было очень больно. Он ему сказал, Павел, что ты мне там в греческом прикажешь написано, что ты мне прикажешь делать? что ты мне прикажешь делать, Господи, сказал Павел, когда упал с коня. Он жил, и он думал, что он на коне. Сидит твердо в седле. Даже, может быть, сейчас полезно российское это сказать все. Он думал, что он служит Богу и сидит в седле. Но Бог его скинул с этого коня на землю. И он сильно ударился головой. Настолько сильно ударился головой, что перестал видеть и чтобы ему видеть снова, нужно было, чтобы кто-то пришел за него, помолился, сколько он там не видел. И этот вопрос, этот вопрос должны задавать Богу все люди, которые считают себя, что они верующие, что они христиане, они должны задавать этот вопрос Богу, кем бы они ни были что ты приказываешь мне делать, Господи? Какова твоя воля? Не моя воля, а твоя воля. Что ты хочешь, чтобы я делал, Господи? Вот это есть настоящее христианство. А не просто красивая картинка и исполнение своих желаний ежедневное. А что там хочет Бог? А какова Его воля? а что Он хочет, чтобы я говорил, а что Бог хочет, чтобы я делал, а что Бог хочет, чтобы я этому учил людей, а что Бог хочет, чтобы я этого не делал. Может быть, мне вообще отказаться от чего-то надо? Это очень важные вопросы, которые должен задавать Иисусу его ученик. Господи, я хочу быть Твоим учнем, я хочу работать Твои справы, я хочу Тебе служить, я хочу быть справжним христианином, я хочу, чтобы мое христианство было справжним так должен говорить ученик Иисуса Христа. И смотрите, Евангелие от 12, 26. Иисус сказал, кто мне служит, мне допоследует, да в Синодальном написано, у меня в перекладе э, с греческой мовы на украинскую написано, кто мне служит, нехай иде по моих следах. Слит след в слит. Иисус хочет, чтобы мы шли за Ним. Слит в слит. Чтобы мы Повністю з Ним слились, щоб ми стали повністю во всіх своїх поступках, схожими на нього. Що таке бути учнем Ісуса? Це йти за Ісусом і робити те саме, що робив Він? Що таке справжнє християнство на землі? Жити, як жив Ісус, робити, як Він робив, говорити, як Він говорив, любити, як Він любив, служити людям, як Він служив? И ось очень важно, жить таким житьям, каким Вин жив. И всего-всего не выйдет, если мы не изменим о своем Этого ничего не получится, если мы не поменяем свое мышление. Чтобы жить так, как жив Иисус, чтобы жить так, как жив Павел, так, как жил Петр, так, как жил апостол Иоанн, ученики Иисуса ближайшие, и все остальные его ученики, его последователи. Когда еще церковь была такая, знаете, правильная, не искаженная, не искривленная, не такая кривая, как сейчас, стала она такой кривой. Во многих, во многих, во многих церквях, конфессиях, деноминациях мы это можем видеть. Вокруг себя мы это можем видеть. Даже в себе мы это можем видеть. Не только в других, а иногда и в себе, к сожалению, мы можем это видеть. Всю эту кривизну. И нам не удастся себя исправить, нам не удастся выправиться просто самим по себе. Нам для этого нужна сила Божья, нам нужен для этого Иисус, чтобы Он нас выправлял, и чтобы мы полностью себя перед Ним смирили и стали жить не для себя, а жить для Него. Вот что такое настоящее христианство. Настоящее христианство ⁇ жить не для себя. Чтобы мы отказались от себя. Вот что такое настоящее христианство. Настоящее христианство – это отказаться от своих желаний, от своих похотей. Иисус сказал в Матфея 16, 24, «Кто хочет идти за Мною, виткинься от від себя и возьми свой хрест, то иди за Мною. Кто хочет душу свою сберегти, то втратит ее, а кто втратит душу свою заради Мене, той знайдее, кто потеряет свою душу ради меня, кто потеряет себя ради меня, тот себя найдет. Мы можем найти себя на земле только в Иисусе Христе, больше нигде. А люди теряют, люди теряют себя ради всего чего угодно только не ради Иисуса. Люди теряют себя ради славы земной, люди теряют себя ради денег, огромных денег, они готовы вообще делать все, что угодно. И как угодно себя уничтожать, и как угодно себя унижать, лишь бы у них было много денег. На любые грехи готовы идти, на любые поблажки готовы идти, за дьяволом готовы вступать в сговор, готовы делать для людей все, что угодно, для других, унижаться, лишь бы были, лишь бы были деньги, лишь бы была слава, лишь бы была популярность, лишь бы были просмотры на Ютубе, в Инстаграме, в ТикТоке, где угодно, лишь бы все это монетизировалось. Лишь бы у меня была красивая одежда, лишь бы у меня была дорогая тачка, чтобы на ней проехаться по городу, и все увидели, что я что-то из себя представляю. Крутые тачки только для этого нужны, больше ни для чего, я уверяю вас. Просто показать, что я из себя что-то представляю. Это же люди же не видят так, надо же всем показать. Люди готовы себя потерять вообще в толпе грешников, раствориться просто лишь бы чувствовать себя в окружении нормальных пацанов, что я тоже вот ну не хуже, чем они и погружаются в грех с головой, делают, что хотят, но в Иисусе растворится. Люди почему-то не хотят, почему-то боятся потеряться в Иисусе Христе. А Иисус говорит, Иисус говорит оставь все свое, почни ты Божью волю, отмовься от від своего погляду на свое життя, возьми свой хрест. Что такое хрест? Какой хрест? Зачем? А это покликание, это призвание. Про это можно проповедовать вообще отдельную тему про призвание. Что такое призвание? И если человек вдруг, если человек вдруг понял, узнал, Почувствовал, каким-то образом распознал, что у него есть призвание от Бога, что-то делать для Бога. И сказал: «Хм? а это. Не будет ему счастья на этой земле. Мы все тусуемся вместе, а умираем поодиночке. И он говорит: Я понял, что я в жизни, в своей, на самом деле вообще полный банкрот, и я ничего не достиг. Я ухожу пустой, пустой. Может быть у меня здесь на Земле было много знакомых, славы, тачка, какие-то деньги, на которые я наркотики покупал. Там мутил, крутил чего-то, на чем-то зарабатывал, поднимал себе там деньги, как они говорят. А в итоге ничего с собой взять не мог. А тот багаж, который он мог с собой, бы взять бы туда к Богу свое служение Богу, свои плоды, которые бы он принес, принес бы Богу в вечность, у него этого ничего не было. А это самое главное для человека на земле, приобрести вот эти плоды, вот эти плоды принести на земле. И будешь хоть ты умирать, у тебя хоть будет одни штаны, одна майка и один пакет целлофановый, но если у тебя будет вот такой вот багаж на небесах, для этого мира, может быть, ты будешь банкротом, а для Бога ты будешь победителем. И апостол Павло сказал про себя, Галатам 2.20, «В жены я живу, але живе в мне Христос». Уже не я живу, а живет во мне Христос. То есть я уже сам себе не принадлежу, сказал апостол Павел. И мы помним, как апостол Павел говорил про свой конец, как бы он хотел его видеть я хочу уйти так. Веру сохранил, течение совершил, да, в Синодальном написано. Готовится мне венец славы. И он приводил пример про Олимпиаду, на которую он, видимо, был, видимо, видел, как они там бегают. За венец тленный, за этот лавровый венец им на голову одевали. А он говорит, а мы, говорит, все подвижники, и все, говорит, подвижники, они отказываются от всего. А кто такие подвижники? А это люди, которые посвящают себя Богу и становятся по-настоящему настоящими христианами, они становятся настоящими учениками Иисуса Христа, настоящими людьми, которые реально для Бога живут и Богу служат, которые каждое утро задают Богу вопрос, Господь, что Ты повелишь мне делать? И лучше пусть будет так добровольно и по-нашему, чем однажды Бог возьмет и скинет нас с коня чтобы нас отрезвить, чтобы мы упали больно и ударились головой, как это было у Павла. Поэтому, если кто считает, что он стоит или сидит в седле, но делает что-то не то, а живет как-то не так, как нужно, я советую остановиться и покаяться перед Богом, и задать Богу вопрос, что повелишь мне делать Господи, чтобы Господь дал ответ, что он хочет. Не стоит дожидаться момента, когда Господь кого-то скинет, как Павла, с лошади, чтобы войти в свое призвание так, ударившись головой об землю и потеряв зрение. Аминь. Давайте помолимся.